все советские школьники помнят это изображение. Учебник по истории, иллюстрация «Древние кроманьонцы». Но не все знают, что образ наших древних предков был восстановлен скульптором-антропологом Михаилом Михайловичем Герасимовым по останкам, найденных в Крыму. Причем именно в том самом месте, куда мы с вами сегодня отправляемся. Самым загадочным периодом в истории человечества принято считать отрезок между каменным и бронзовым веком, эпоха мегалитов, больших камней. Ученые всего мира бьются над, наверное, уже неразрешимой загадкой, зачем нашим древним предкам понадобилось такое колоссальное вложение сил и энергии на постройку странных сооружений из гигантских камней. Практически все они считаются местом силы, а некоторые из них действительно находятся в местах, где происходят очень странные природные явления. Я увлекаюсь туризмом, веду здоровый образ жизни, путешествую по Крыму и останавливаюсь в таких местах с ночевкой. Напишите в комментарии, интересна ли вам эта тема, ну а мы смотрим дальше. Итак, село Черноречье. Отсюда начинается мой подъем на Бибиковский Исар. Это знаменитая, загадочная, старинная Чергунская башня. Ни дата основания, ни даже век неизвестен. Никаких археологических исследований в ней и в окрестностях не проводилось. Вы представляете, сколько этим стенам лет? Возможно, что они видели всех князей Мангушского княжества. Внутри укрепления заметны остатки каменных строений, ворота, а рядом разрушенная четырехугольная башня. Чергунский Исар или Бибиковский Исар, как его называют, по имени историка первоисследователя. Хожу, рассматриваю остатки древних стен, а это уже современные раскопки, скорее всего, черных археологов. Крутое место. Внизу проходит Чернореченский каньон, а я нахожусь на Бибиковском Исаре. Здесь когда-то была крепость. Тот самый легендарный грот Мурза-Каба, который наделал переполох в мире истории. Посмотрите, какие шикарные виды открываются отсюда. В 1936 году здесь были обнаружены останки древних кроманьонцев. Мужчина 40 лет и женщина 20-25. У женщины отсутствовали фаланги на мизинцах. Это была прижизненная ампутация, скорее всего связанная с обрядом инициации, переходом во взрослую жизнь. Остатки своей трапезы кроманьонцы скидывали с обрыва вниз. Именно по ним ученые определили, что именно ели наши предки. Я вообще первый раз такое вижу. Я не знаю, передала камера тот звук побега этой змеи, который она издавала. В общем, сам грот Мурза-Каба находится под основанием Бибиковского Исара. И вся площадь, вот эта, которая спускается вниз до подножия горы, которая так и называется Исар, она усеяна вот древними кирпичами. Здесь остатки керамики, пифосов. И здесь же были найдены костяные наконечники гарпунов кроманьонцев, потому что ниже протекает река Черная, они ходили охотиться на эту реку. Также в большом количестве здесь были найдены
остатки моллюсков, то есть что-то типа виноградной улитки. Я сейчас пройдусь, так просмотрю, может что-то интересное. Сейчас там внизу вижу что-то похожее на какой-то кувшин, не знаю, посмотрю, что это такое. Здоровое дерево, оно 100% существовало еще в те годы. Хожу по отвалам, просто визуально смотрю. Нашел вот такую ручку, это остаток от какого-то древнего кувшина. Какая-то странная стрельба. Мне вообще в ту сторону даже не знаю, идти или нет, бля. Какая-то странная стрельба. Сейчас иду по лесу. Вот такой осколок просто лежал. О, еще один грот. Рыба на обычные камешки. Так, иду вдоль реки Черная, иду уже к Черноречью. Что хотелось бы вам рассказать. В 1783 году Екатерина II подписала манифест о принятии полуострова Крымского и острова Таманский, земли Кубанские под российскую державу. В Крым был направлен Карл Габлиц. Ему предстояло описать Крымский полуостров, провести топографические измерения. А в 1786 году Потемкин пожаловал Карлу Габлицу поселок Черноречье. Местные жители стали называть его по имени владельца Карловка. ЮБК, Южный берег Крыма, впервые дал такое определение Карл Габлиц как отдельную административную единицу. Также он разделил Крымские горы на 3 гряды. Описал многие реки и впервые описал водопад Учансу, который был до этого неизвестен. Периодически встречаю разрушенные переходы. Ну, балдею с реки, честно скажу, просто балдею. Она меняет свой цвет, я теперь понимаю, почему ее называли черной. От темных до бирюзовых тонов. Бомба.